Здравствуйте, друзья! Вот тут у нас есть возможность проверить нашу ветрозащиту. Ветрила жуткий, берег океана. Обычно вот этих вот людей, которые тут на досках со змеями, называется кайт-серфинг. Кайт — это змей. Вот. Так тут обычно их много. Но вот в данном случае ни одного нет в воде. Вот если только этот дяденька сейчас в воду пойдет, я не знаю. Вот. А так обычно их тут больше. Но вот вы видите, народ только собирается. Сейчас где-нибудь сколько? Полдень, да? Сколько времени? Час. Вот, друзья, час. Но тут еще туман. Видите? Туман потихонечку рассеивается. Вот смотрите, такая хорошая картинка. Туман потихонечку рассеивается. И, соответственно, приезжают люди. И вот, видите, вот уже тут трое у нас за спиной там ребята разгружаются. Наверное, еще будет. Тут опасно, смотри, трещина, да, смотри. Опасно на край становиться. Так. А что за ручей такой? Неужели это река какая-нибудь? Ну, наверное, с гор течет. Вот. Смотрите, как хорошо, красиво. Хотя тут далеко не все со змеями. Там есть серферы, которые просто на доске. И волны хорошие. So guys, no kites, huh? What was that? No kites. Oh, no kites. Yeah. So you're just... Oh, no, just paddle. Okay, okay. Okay. Так. Да, ну ладно, педал так педал. Без кайтов. Так. Да, прям речка, я бы сказал, какая-то бурная. А чего она так? Я даже не помню, что тут раньше речка была, честно сказать. Как-то неожиданно. Ну вот видите, люди в палаточках, с зонтиками. Суббота. А мы любим сюда приезжать. Особенно, когда вот эти вот со змеюками своими. Такая красотища невероятная. Эти змеюки у них разноцветные. Очень, очень живописно все. Вот. Так, ну, тут такая парковочка небольшая. Давайте выйдем на дорогу, посмотрим, что там на дороге. Что-то тут Тесла так много. Заполонили все Теслами. И мы тоже вот так тоже на Тесле. Вот дорога хорошая, одна полоса всего, видите? И народ немного, вроде бы даже и суббота. Вот какие красавцы. Суббота, могли бы. Ну так, не очень. Не очень. Живописно, красиво. Видите, тут даже название его есть. Написано Big Basin Redwoods State Park. Big Basin Redwoods. Big Basin — это такая большая территория здесь. Redwoods — это секвойи. Да? Парк секвой района Big Basin. Так. Ветерок хороший, свежо. Но знаете, тепло. Вот я думаю, градусов может быть 20, а то и даже 22. Вот, и даже на ветру совершенно никакой прохлады не ощущается. Так. Да, о, вот он пошел со змеюкой один. Но змеюка его тащит не в ту сторону. Как-то ему сложно управляться. Видите, как он мотает, болтает. Давай, да, мужик, давай, сейчас взлетишь вообще нафиг. Он соскочил с доски. Не идет, не идет. А вон люди в луже плавают. В луже? Да, вот лужа. Вон там, да, люди в луже есть. Я не знаю, может они там... Там, может быть, вода прогрелась? Может они там монеты ищут. Видимо, какой-то ручей. Ручей, ручей, да. Не, я думаю, что это не ручей, А это что прям это? с океана затекает. Света, оно же наоборот в океан А затекает. откуда же оно туда попадает? Значит, ручей. Течение в океан. Пошли посмотрим, там должна быть Да. Ладно, я тогда в ту сторону. В общем, вот так
друзья, красиво. Я боюсь к краю подходить, вы знаете? Край такой, ну, сомнительный, знаете, все время такой явно осыпающийся. Думаю, ну его нафиг, знаете, рисковать-то жизнью. Да. Вот я немножко вдоль дороги иду. Видите, такой, ну, как сказать, осыпающаяся такая фигня. И я не знаю, как они его поддерживают в каком-то рабочем состоянии, но вот в целом не так страшно. Да. Осыпается, видно. А тут весь берег такой очень живописный. Надо сказать, что вот этот хайвей номер, господи, первый, это номер 1. Такой фривей номер 1. Он калифорнийский номер 1. Есть номера федеральные, а есть номера калифорнийские. Вот у него калифорнийский номер, это калифорнийский хайвей, фривей. У него номер 1. Он очень живописный. Давайте я вам покажу. Вот там мы только что были. Вот там. А тут вот ветерок становится прохладным. А? Как? Хорошо. А туда дальше, вот если так еще миль, так, 30, будет Сан-Франциско.